Знаете, почему мне нравится работать в YouTube и других социальных сетях? Потому что у тебя появляется довольно большое количество виртуальных знакомых. Не со всеми, конечно, складываются отношения, но иногда они складываются. И иногда меня даже приглашают в гости. Как правило, я, конечно, отказываюсь. Действительно, что я поеду к человеку, которого, совершенно, в общем-то, не знаю. Но в этот раз я же неожиданно для себя я согласился. И вот сейчас я нахожусь в аэропорту города Кёльн, Кёльн-Бонн, как это правильно называется, и собираюсь лететь на юг Испании, в город Аликанте. А дальше давайте смотреть. Геннадий. Добрый день. Рад познакомиться. Очень приятно. Меня зовут Игорь. Надеюсь, вы помните. Bienvenido по-испански. Да, Добро окей. пожаловать. Классно. Ну как долетели? Как полет? Да, в общем, жаловаться не на что. Хорошо, отлично. Все, едем. Едем? Отлично. Давайте, наверное, я объясню, почему я здесь и зачем я здесь. Это Испания, юг Испании, провинция Мурсия, муниципалитет Сан-Хавьер. Очень интересное место, расположенное с одной стороны на берегу моря, а с другой стороны окружено очень для меня, например, интересными горами. Моего гостеприимного хозяина зовут Геннадий. Геннадий, вы, наверное, поняли по этим флагам, они с супругой из Украины, из Винницы. Уже более 20 лет живут здесь, в Испании. У них здесь свой дом, у них здесь своя работа. И вот Геннадий, будучи моим подписчиком в Инстаграме и в Ютубе, пригласил меня к себе в гости. Чем я здесь буду заниматься? Естественно, в первую очередь это море, это солнце. То, чего мне в Германии очень-очень не хватает. Дело в том, что я из Крыма, я из Севастополя. 52 года своей жизни я прожил на берегу моря. Мне этого не хватает. Последний раз на море я был в декабре 2021 года. Это был Египет, это было Красное море. И вот здесь я, конечно, в первую очередь буду наслаждаться солнцем и морем. Но не только. Здесь есть интересные объекты в окрестностях. Да и сам испанский городок для меня интересен. Я в Испании первый раз. Мне очень интересно будет посмотреть и узнать, как живут испанцы. И, конечно, дегустация блюд испанской кухни и дегустация испанских вин. Будем смотреть. Давайте разберемся, где я сейчас нахожусь. Вот это вдалеке, большое и красивое, это то самое Средиземное море. Но, наверняка вам видно, Средиземное море пересекает такая узкая коса, застроенная домами. И вот эта узкая коса отделяет от Средиземного моря большую лагуну. Но это не просто лагуна, испанцы гордо называют ее тоже море. Мар-Минор, Малое море. И вот таким образом у меня сейчас есть уникальная возможность купаться сразу в двух морях. В Средиземном море и в Мар-Миноре. И поставить галочку о том, что я искупался еще в двух морях. Дополнить свой список морей еще двумя морями. А город, муниципалитет Сан-Хавьер, это
совокупность нескольких поселений, ну, наверное, что-то типа наших украинских громад. Так вот, муниципалитет Сан-Хавьер расположен на вот этом берегу, ближнем к нам. Посмотрите, какая красота вокруг. Своеобразное обозначение у муниципалитета Сан-Хавьер. Видите, надпись Сан-Хавьер и самолет взлетающий. Дело в том, что здесь, буквально в самом этом муниципалитете, находится летная академия, где готовят летчиков. Причем готовят молодых летчиков. Постоянно, каждый день по утрам здесь взлетают и садятся учебные самолеты, вот примерно такой, как на этом памятнике. Но здесь же и готовят более профессиональных летчиков на вот этих самых сверхзвуковых истребителях. В общем, развлечение для местных жителей такое, постоянное. Такой винный подвальчик. Разные виды вина. А вот тот самый знаменитый хамон. Ну, цена, если кому-то интересно. Esa zona de caída de la jabalina, esa paneleta del estadio. Y bueno, pues tres atletas que destacan sobre los demás. El germano Weber, el checo Batek y Chopra, que nos impresionó con ese... Любое вино можно взять, попробовать, продегустировать. Ну, а потом, естественно, купить. Цена, это цена за литр? Un poco de vídeo, puedes hacer. Sí, claro, la quiera. Данке. Ой, данке, господи. А? Eso de baril. Освещаем. Сегодня Геннадий собирается готовить паэлью. Ну, а я захотел паэлью с морепродуктами. И мы сейчас едем покупать эти самые морепродукты. Это такой своеобразный памятник рыбакам. Рыбак, который тащит сеть, тащит невод. Буквально напротив расположен рыбный порт, куда каждое утро прибывают небольшие лодки, которые привозят свежий улов. Это и рыба, но, кстати, в основном морепродукты, как я здесь заметил. И потом эти морепродукты, эту рыбу покупают, ну, очевидно, рестораны, бары, ну, в общем, где это все используется. Чистим лук, чеснок и лук. Перец большими полукольцами такими. Особенно, главное, красный. Придает такой яркий цвет. Морепродукты. Состав входит и рыба, и креветки, и мидии. Самая дорогая специя шафран. А? Цветочек есть такой. Ну да, вот он, крокус.
собирают в Испании, собирают на островах. Ну вот эти крокусы жарятся вместе с чесноком. Вообще-то можно, конечно, есть и ступка специальная деревянная, в которой чеснок и вот этот шафран толкутся, превращаются в такую массу. И потом все это, ну можно и в таком варианте. Он придает такой необычный вкус. Ну, в принципе, жарится все практически на таком, на высоком огне. На оливковом масле, да. Обжариваем пока. Помешиваем. Даже может немножко подгореть, это будет супер. Подрумянится. Перец, например, или какие-то креветки. Были бы у меня побольше какие-то. Приехал из Германии в Испанию, буду пить немецкое пиво. Немецкое пиво. Вот так вот. Ну, зато холодненькое. Как у вас там по-немецки говорят? Прозит. Не будьмо, прозит. Прозит, да. И по-испански чин-чин. Томаты, всякие морские продукты, все, что есть. И сейчас бросаем рис. А рис нормально бросается, это 1 кофейная чашка на человека в среднем. Пропорция такая. То есть мы, грубо говоря, бросили 3 кофейных чашки. Маленькое. Да, маленькая кофейная чашечка, это чайная у меня просто комплект. Все, чуть-чуть оставляем буквально на несколько секунд. Где-то около, ну в нашем случае 800 грамм. Где-то так. Ну, не по граммам, чтобы покрыло, да, или с запасом покрыло? Да, чтобы покрыло полностью. Сейчас я просто частями буду его как бы покрывать. Но залить надо полностью сразу. Вот кажется такое впечатление, что риса мало. Но оно сейчас займет свое место. Так, вот начало кипеть и чуть-чуть добавляем соли. Тоже все так. Главное не пересолить. Ну, рис втягивает соль, так что риск есть, конечно, но меньше. Так, и делаем масенький-масенький огонь. В каждом испанском доме существует вот такая вот штука, горелка. Она имеет два кольца, а иногда даже 3. То есть на приготовление огромных паэлей, на сковородках-паэльницах, которые даже на 12, на 24 человека. То есть на огромную семью, которые встречаются, приходят. Естественно, это на кухне не поместится, на маленькой конфорочке. Поэтому приходится делать вот такие вот всякие ухищрения. То есть газовый баллон, вот это, Да. от него вот шланг идет, и вот эта специальная горелка с регуляторами на Да. несколько таких трубок. Хочешь на одну, хочешь на 2 включишь, хочешь на 3 зажжешь. Огромные. Вот такая штука. Все наши морепродукты. Рис должен быть не переваренный и не сырой. Вот где-то посерединке. Да. Инжир домашнего изготовления по греческому рецепту. Здесь и чеснок, несколько специй, маринад и вкус должен быть сногсшибательный, да? Ну все. Теперь лимончик можно и вот так. О. И все. Хлебушек. Смачного. Смачну. Температура сейчас приблизительно плюс 31, плюс 32 градуса. Ну, в принципе, для меня достаточно комфортная температура. Хотя перед моим приездом, как говорит Геннадий, было жарче. Было плюс 36 градусов. Вот. Ну, первое мое знакомство
с муниципалитетом Сан-Хавьер произошло. Морем я уже насладился. Но здесь существует для меня один очень интересный объект, который расположен не в самом Сан-Хавьере, а недалеко отсюда. И вот Геннадий спланировал, что завтра утром, еще до рассвета, еще по темноте, мы выезжаем на этот объект. Этот объект расположен в горах. Это береговая батарея, вернее, 2 береговых батареи. Дело в том, что в Севастополе таких береговых батарей когда-то было довольно много. От них, правда, практически уже ничего не осталось, но для меня они были почему-то очень интересны. Я не могу сказать, что изучал, но я облазил их, попытался собрать какую-то информацию, систематизировать. А Геннадий говорит, что здесь вот эти вот испанские береговые батареи в очень-очень хорошем состоянии. Это не музейный объект, но тем не менее доступ туда разрешен. Они поддерживаются, подкрашиваются, то есть, в общем, посмотреть там есть что. И расположены они высоко в горах. И эти горы расположены над морем. То есть мало того, что береговые батареи, то есть это пушки большого калибра, которые стреляли большими снарядами, там порядка 800 килограмм снаряд, и стреляли на очень большое расстояние. Их цель была защитить военно-морскую базу Картахена. Знаете, наверное, такой город Картахена. Там была, наверное, и есть военно-морская база. И вот эти пушки, которые располагались с 2 сторон этой базы, должны были держать противника постоянно под прицелом на расстоянии. В общем, мне это будет очень интересно. И завтра утром мы отправляемся в дорогу. И вот он, этот долгожданный момент. Запускаем дрон. Буду тоже учиться. Главный вход. Слева Пизань-2, башня-2. Вот там, где второе орудие. Это управление стрельбой, так переводится. Dirección de tiro. Ну, извините за мой испанский. А это башня первая. И обратите внимание, помимо того, что функционально, все еще сделано и довольно красиво, стилизовано под старинное какое-то средневековое укрепление. Силуэты кораблей, которые с наблюдательного пункта должны были различать. Американские, там французские, а здесь вот английские.
Талер это мастерская. Альмацен это склад. Не все, к сожалению, надписи сохранились. Хорошо, наверное, было здесь служить. Сосны, море. Шутка. С одной стороны, конечно, пушки портят вот этот великолепнейший пейзаж. Но с другой стороны, это часть истории. Город Картахена. И судьба сюда занесла еще. Старинный город. Это порт Картахены. Марина, где яхты стоят. В доке стоит подводная лодка, если видите, впереди прямо. Яхты стоят. В том числе большие круизные пароходы заходят. Такая интересная скульптура впереди. На табличке написано, что это памятник жертвам терроризма. Установлен в 2009 году. Это памятник героям Сантьяго де Куба. Это война, как тут написано, испано-американская. Война была, судя по всему, в 1898 году. А этот памятник в 1923 поставили здесь. Пройдемся по улочкам Картахены. Оливковое масло. Побывать в Испании, в Картахене, не съесть традиционного блюда их. Просто багет, сэндвич, который в тостере подрумянен, полит оливковым маслом. Тертые томаты. Но самое главное это томаты. Вот они. Блендером перебиты, что там еще? Розмарин и всякие травы провинциальные. Соль. В общем, соль, перец, травы. Ну, ничего сложного. Да, и все это сверху, все это обычный испанский дневной перекус. Ну и оливки, конечно, куда без оливки. Ну и пиво. У Геннадия есть чудесный японский садик, в японском стиле созданный, который он создал своими руками. Мало того, что там все сделано так вот интересно, действительно в каком-то таком японском стиле, но там растут интересные, удивительные, экзотические для меня растения. Живут карпы в прудиках небольших. Самое удивительное, что ему даже удалось автоматизировать весь этот процесс. Он с помощью смартфона управляет включением фонтанчиков каких-то, выключением света. В общем, все сделано, скажем так, с любовью. Здесь рядом есть интересный экопарк. Ну, собственно говоря, это дюны, песчаные дюны, которые засадили искусственно соснами. Сосны, причем очень такие интересные, они маленькие, стелящиеся такие. Для чего? Для того, чтобы эти дюны не наступали на город. Защитили таким образом. Через этот парк лежит дорога, которая ведет непосредственно на пляжик. Ну, пляжик такой, скажем так, необустроенный. Вообще интересные пляжи в Испании, меня это удивило. Здесь стоят мойки для того, чтобы мыть ноги от песка, но совершенно нет ни единой раздевалки, переодевалки. Поэтому переодеваться приходится просто замотавшись в полотенце. Ну да ладно. И вот, проходя через этот парк, можно попасть в еще одно очень интересное место. Ну, во-первых, увидеть фламинго. Розовые фламинго, они здесь обычные, они, в принципе, даже не боятся уже туристов, не боятся людей.
занимаются своими делами какими-то. И здесь же расположен заводик небольшой по производству морской соли. Вот та самая морская соль, которую мы иногда покупаем в магазинах для салатов каких-то, ну я лично. Вот ее здесь производят. Огромные резервуары, куда закачивается вода морская, и где она потихонечку под действием солнца, высокой температуры испаряется. И образуются кристаллики соли, которые потом собирают в большие бурты, ну, естественно, очищают каким-то образом от механических, я имею в виду, примесей. Вот это знаменитый испанский хамон. Очень вкусная штука. Это всякая колбасно-мясная нарезочка. Тоже испанская. Разные колбасы. Какие-то сальтисоны. Опять же, хамон. Но самое главное, вот всем этом, самое главное, это оливковое масло, которое просто рекой льется здесь, в Испании. Огромный ассортимент рыбы, всякой, но если вы в Испании, вот оно, самое главное, это тунец. Тунец специально приготовленный. Берут филе тунца, засыпают солью на несколько часов, а потом вялят. Вот оно, к пивку самое то. Заброшенные инжирные деревья нашли. Инжирчик висит, вот такой синенький. Вкусненький, подвяленный даже. Ну, хоть в Испании поесть инжира. Инжир, когда он зависелся и слегка подвяленный, очень вкусный оказывается. Я себя на участке до такого их не доводил, а здесь вот довелось попробовать. Как же обойтись без вот этого? Не посетить. Прекрасная возможность. Саженцы всяких цитрусовых. Лимон, например. 35 евро. Вот там что-то по 25. Лаймы. Это что? Тоже лимон. 35 евро. Апельсины вот там, да, вдалеке. Тоже 35. Ну, хорошая цена. Вот смотрите, какая интересная вещь. В Картахене часто встречаю вот такие вот огромные деревья. Думал, что это за дерево? Никогда не догадаетесь. Это огромные фикусы. Вот такие они тут вырастают, огромные. Чудеса просто.
Итак, сегодня мой последний день в Испании. Вот и заканчиваются мои короткие испанские каникулы. Последний день всегда немножко такой грустный, щемящий. Но ничего страшного. Я надеюсь, не последний раз я в Испании. Надеюсь, не последний раз купаюсь в море. Буквально сегодня вечером у меня самолет, и Геннадий отвезет меня в аэропорт Аликанте. Ну и тю-тю, как говорится, Цюрюк-Нахаус в Германию. Поэтому последний день сегодня я решил провести просто на море, на солнце, на пляже. Встал пораньше. В принципе, я каждый день тут вставал пораньше, чтобы не терять эти драгоценные моменты. Встал пораньше, забежал в соседний бар, выпил чашечку кофе и на пляж. Впечатлений, конечно, от этой поездки очень много. Впечатления самые позитивные. Юг Испании мне очень-очень понравился. И, в принципе, поразил меня своей красотой и каким-то своим очень близким мне ландшафтом, близким пейзажем. И я попытался это все выразить в таком небольшом, может быть, очень эмоциональном видео. Мне кажется, что у каждого человека в голове есть какая-то мечта о том месте, где он хотел бы когда-то жить. И вот я такое место нашел. Я имею в виду не инфраструктуру, не работу, я имею в виду ландшафт и пейзаж. Что мне нужно? Мне нужны горы. Но горы не такие, как в Германии, густо заросшие лесом, зеленые. Нет, вот такие вот, лысоватые. Силуэты кипарисов, сосны, можжевельники, цикады, пыльные тропинки какие-то. Ну и, конечно, море. Причем желательно море в пределах видимости. Вот такое место. Великолепнейший юг Испании. Ну что, пора ехать. Спасибо за гостеприимство. И вам. Знакомство. Слава Богу. Я думаю, очень быстро все пробежало. Буквально за, конечно, всю Испанию показать за 3 дня, коротких дня, нереально. Надо, чтобы оставался голод. Голод. Чтобы хотелось еще. Хорошо. Все, поехали.